Камин у нас топится. Еще, конечно, без облицовки. Вот. Вот огонек там горит. Красота. Здесь печка. Привет, нашел? Шел. Красота. Там идет забор воздуха через вентилятор. Потом он идет вот в этот вот короб. Вот, там одноконтурная труба. И угнещается по гофре. Вот отсюда вот теплый воздух уже дует. Такая вот система. Да. Шашлык уже жарили здесь, на вот этой вот планке в камине. Ай, красота.